Такой бац рандомно накидаю. Алло! Тайна человечества разгадана! Что? Сука, была найдена 4-я нота элефант-генератора. Что? Что? 4-я нота элефант-генератора была найдена, сука. В смысле, что? Про что Вот это? помнишь вот эту ноту тупую? Зайди на домку. Ну? Вот 4-я, которую, вот эта. Вот Типа длинная? помнишь? Да, ее, которую никто не мог подобрать. Так Вот она. я подбирал. Не, я помню, никто не смог подобрать эту хуйню. Я никогда не показывал, как я подбираю элефант-генератор, к слову. Меня остальное, к слову, больше вопросов вызывало. Домой. Да? Прикольно. Хорош. Денис, зайди на демку.